Сейчас попью маленько. Блять, жарко. Дядя Вова, скажи, ты же его убитым вообще-то взял? Мертвым, можно сказать. Бесчувственный, блядь. 4 месяца, как этот акушер, блядь. Блядь, оружейница, блядь. А эти пидор... В общем, конструкторы, блядь, заводские падлы. Блядь, как же сказать-то по культуре? С этой стороны, с этой стороны. Короче, сделали очень нехорошо, блядь. Ребят, ну что, всем привет. Прошла неделя с того момента, как я поменял заднюю ходовку. В следующие выходные мы снова на даче. Я снова занимаюсь машиной. На этот раз передней ходовкой. Ну что мы имеем? Уже поднял ее с одной стороны на пенек. Вот здесь вот стоит более-менее уверенно. Еще пенек подложил под здесь вот под балку. Здесь уже колесо снял и не на камеру попробовал покрутить. Здесь вот у диска тормозного направляющие, вот они. Сначала не мог их открутить просто так, ну потому что, понятное дело, диск крутится. И чтобы он не крутился, я его, короче, вот газовым ключом взял, вот так вот сюда, хоп, законтрил и сорвал направляющие. Направляющие, если вот законтрить диск, легко пошли, прям тоже без усилий. Видимо, и передняя ходовка у нас тоже будет без сюрпризов. И ничего не прикипело, пацаны, реально. Проставка просто, вот я что-то там хотел покрутить диск, она начала отдельно вращаться от диска. Хоп, снял проставку. Сейчас уже сенсуппорт, там два болта вот где-то здесь и вон там снизу. На них стоят стопорки, вот, и прежде чем откручивать суппорт, нужно сначала убрать стопорки. Ну и прежде чем заниматься вообще разбором ходовки, нужно сначала поднять вот эту сторону и здесь снять колесо. Вот я уже открутил, там все, нужно только сейчас задомкратить и поднять правую сторону. Вот так вот поднял за усилок, я думаю, пойдет. Надеюсь, что там ничего не порвалось у нас. Варил все-таки я по имени Вася, поэтому может оторваться. Ну что, сейчас нужно вот эти вот здесь вот сорвать. Поняли, да? Вообще наката нет. Считаете, блин. Хотя может это нормально, конечно. Ну, короче говоря, вот так. Нужно сейчас сорвать стоп, здесь самые направляющие. И дальше откручивать суппорт. Потом откручивать, пытаться трапецию, то есть тяги. И ну все, как бы там. Понял. Ну да, ее делали 100%. Смотрите. Здесь просто взяли, болт ставили и наварили. Ой, накрутили гайки. И 100% делали. Ну что, может нужно что снимать будет как-то. Как-то нужно будет снимать. Вот ладно, снимем. Какой еще страшный. Ёб твою мать, просто. Просто все страшное какое-то. Смотри на это. Что это такое? Смотри. Жесть. Просто пиздец. Это что? Что это такое? Только не говорите, что это в капот идет. Ну, да, как бы. Вон она щель. Ну ладно. Это не страшно. Ладно, сейчас срываем направляющие и переходим к суппортам. Направляющие, походу, вообще не закручивали. То есть, ну, я сейчас вторую от руки почти сорвал, и все. Она пошла. Как так? Как так, ребята? Диск, блин. Ну что, сейчас нужно суппорта скидывать. Вон там два болта. И все. Суппорт снят. Да, чувствую, намучу сейчас с ней просто до упаду. Ну ладно. Так, ребята, рассказываю. Прошло 2 недели с того момента, как я начал делать ходовку на
прошлых, получается, позапрошлых выходных. Эти 2 недели просто были мега тяжелыми, я не знаю. Очень много проблем там было, которые нужно было решить. Но я снова на даче, я снова занимаюсь ходовкой. Ну что, сегодня у нас суббота, что я сегодня вообще сделал, делал и так далее. А, ребята, по сути, я не сделал сегодня ни хрена шеньки, если судить, если сравнивать с тем объемом работ, которые вообще нужно сделать. То есть, ну, я сегодня целый день работал, и я сегодня сделал, только смотрим. Вот здесь вот я открутил вон там тягу, вот это вот еще ее не выпрессовывал. Здесь, да, вроде все на этой стороне. Как вот тогда скинул и все. И здесь, на этой стороне, что я сделал, я открутил вот эту вот тягу и ее выпрессовал, то есть оттуда. Благо у меня оказался вот этот вот съемник, вот такой вот, в таком вот чемоданчике был. Вот, короче, видели такой когда-нибудь? Круто. Им я выпрессовал вон оттуда тягу вот эту вот. Смотрим здесь, она вся разбитая. Я не знаю, но вот эти вот шплинты, которые, получается, стопорят гайки на трапециях, на трапеции, то есть вот такие вот гайки, и туда засовываются шплинты, чтобы законтрить. Просто это ужас. Здесь, на этой стороне, они вообще никак, они мертвые, их только пилить. Здесь, вот я их кое-как вытащил и открутил вот как бы. А вот шплинты на гайках самой большой тяги, средней, вот этой вот, их, ребята, я не могу вытащить ни в какую. Они все уже поломались, все остались там, и, короче, их я не могу вытащить, и придется мне пилить вот здесь вот так вот сюда болгаркой. Просто нельзя хотя бы их смазывать, ну реально. Когда делаете машину, смазывайте все болты, все гайки, чтобы все это нормально потом открутилось, когда вы будете сюда лезть. Неужели приятно вот ебаться вот так вот и откручивать? Просто как бы вот сейчас здесь ходит, вот так вот все. Ага, ни хрена не ходит. Вот, в общем. И также я утром выбил вот здесь вот колпачок у ступицы и сорвал гайку. Гайка на 27, кто не знает. Так, разводным ключом я это откручивал. И здесь как бы открутил стабилизатор вот отсюда. И здесь это отогнул этот кронштейн, потому что там он не откручивается. Ну и как бы встал я на позапрошлых выходных. Получается, тогда работа у меня встала. Почему? Передние аморты крутятся у нас, откручиваются как? То есть нужен ключ на 17 и второй ключ. То есть нужно вот, сейчас вот покажу. Вот здесь есть как бы гайка, она накручивается на шпильку. И здесь вот на конце шпильки есть, получается, как грани такие. Они под 6-й ключ. То есть нужно держать 6-м ключом вот здесь вот и крутить 17-м вот эту гайку. У меня не оказалось, короче, 6-го ключа. И работа у меня встала. И, ребята, самая фиаско. Пока я был в Москве 2 недели, я купил этот ключ 6-й. И когда мы вчера собирались на дачу, ну, я собирался в спешке там, и когда мы уже выехали, да, то есть едем по МКАДу, я вспоминаю, что я оставил ключ в Москве. Это просто, ребята, это фиаско какое-то, я не знаю, двойное. Не будьте такими же валенками, как я, ребята. Будьте, в общем, бдительны, чтобы так вот не лажать. В общем-то, ребята, не знаю, сейчас буду пытаться все разбирать по максимуму, что смогу снять тогда, а что не смогу, тогда на следующий раз и уже точно все снимем. Все, ребят, что-то я заболтался. Давайте, все сейчас скидываю и, наверное, увидимся мы с вами уже через где-то неделю, скорее всего. Так что вот. Вообще ничего не смазано. Просто болт сухой, абсолютно сухой. Паскудина. Из-за нее все.
наконец-то этот день настал. Вчера я наконец-таки все разобрал, ребят. Это было очень сложно, потому что, ну, такое ощущение, что лет 20 сюда не лазили и ничего не меняли здесь, потому что все настолько запущенное было, что, ну, я не знаю, у меня слов нет просто. В общем-то, что вообще, как сейчас дела обстоят здесь? Все сейчас разобрано, вот так вот. Пришлось мне выбивать болты, вот эти вот развальные здесь вот из балки, чтобы снять рычаги. По-другому они не снимались. Ну и нам предстоит теперь вставить новые болты туда, но это попозже об этом. Сейчас я хотел бы вам показать, ну, короче, все старое, грубо говоря. Просто посмотрите, какой мразотный вид у этого всего. Ну, просто посмотрите на это, ребят. Это, я не знаю, ну, такое ощущение, как с завода. Никто ничего не делал здесь и не лазил. Ребят, просто нереальная жара, и какой-то ветер и дождь спасают. Ну что, ладно, я продолжу. Просто посмотрите на это все. Я не знаю, ну, такое все запущенное, что, ну, просто. Об этом сейчас тоже поговорим, потому что об этом тоже отдельный разговор. Еще дрова. И вот они, вот эти вот болты развальные, все абсолютно вот в таком виде. Сухие, ржавые, прикипевшие были. Походу реально лет 30 туда никто не лазил и ничего не делал. Ну, потому что такой вид, конечно, о многом говорит. Не знаю, либо хозяин, который владел ей раньше и туда лазил, в чем я сомневаюсь, конечно, был не очень, как это сказать, не очень переживал за будущих мастеров, которые будут здесь работать на развале. Ничего здесь не смазывал, и как бы вот такое. Если сзади еще какой-то был намек на то, что ее делали, то спереди абсолютно никакого намека. Все прикипевшее, все заржавевшее. И я это, не знаю, еле-еле разобрал. Просто еле-еле. Столько нервов потратил на это, что, ну, серьезно. Пружины наши старые. Ну, то есть наши пружины. Еще рычаг. Ну, в общем-то, вы сами видите, какой у всего этого вид. Вот эти дрова, вот так вот я раздербанил, потому что они не разбирались. От слова совсем. Там, в общем-то, вот он это, кулак. Тут не кулак, а рычаг кулака поворотного, часть, вернее, в котором просто приварился, прирос вот остаток болта. И этот остаток болта, короче, все плохо. Нам нужно искать новые болты, которые вот в кулаках. То есть там 4 болта, 2 маленьких и 2 длинных. Сейчас вам покажу. Столько мусора мне сейчас лежит, это просто. Скорее бы от всего этого избавиться. Вот такие вот болты. Какие-то типа с такой вот шляпкой. Такие вот гайки. 2 вот таких болта. И 2 вот таких на одном кулаке. Надо бы их новые найти, конечно, но я не знаю, есть ли они новые или нет. Ну что, идем дальше, в общем-то. Вот они все рычаги, дрова. Это пойдет металл, все. Дальше, ну здесь часть тяги. Вот он наш маятник с большой тягой. И, ребят, хотите узнать, что скрипело? А скрипела вот эта вот тяга, вот здесь вот. Получается, она высохла и издавала такой вот звук. Сейчас, если получится показать. Не, сейчас что-то не особо она хочет скрипеть. Короче, сейчас она что-то не хочет подавать звуки, но все равно это все идет лесом. Дальше всякие вот эти вот кронштейны, кулаки, это все мы еще не зачистим. У нас сегодня работа болгаркой. Нужно все чистить будет. Подготавливаюсь к сборке. Блин, а как до низа добраться? Ладно, сейчас доберемся. Вот наш кусок рулевого вала, который я спиливал. Тоже, блин, отдельная история, которая очень много потрепала нервов. Но это было только начало. Основной пиздец начался тогда, когда я начал разбирать нижние рычаги, то есть снимать их. Это был просто... Так, это тоже идет лесом. Нужно будет только на новых тягах отмерить такое же расстояние. И все, это можно будет нафиг. Вот эти вот рычаги у нас есть новые. Просто пришлось их много покупать. Так, вот эти вот подушки пружин. Одна более-менее, а со второй здесь, конечно, очень жестко. Вот она, резинка от нее. В общем-то, все это очень плохо. Так, это тоже лесом. Это тоже лесом. Вот они, диски наши. Скорее всего, я их закосячил, потому что
по одному я долбил молотком, чтобы его вытащить, а на втором я вот так вот стамеску наставлял и его отковыривал. Не знаю, ну у меня новые есть, в принципе, но может эти нормальные. Так, это наши ступицы. Это часть резинки. Ступицы тоже неплохие, то есть все в них нормально, но все равно нам нужно это все будет чистить. И сюда мы забьем новые смазки. Вот, как-то так. Так, и вот он наш рулевой редуктор. В принципе, состояние у него неплохое. То есть, да, есть вот такой вот люфт. Сейчас покажу. Вот такой вот люфт у него, и ничего не происходит. Но он исправляется. Вот здесь вот эту вот гайку откручиваете, вот этот болтик подтягиваете и ловите середину, чтобы он был не слишком перетянут, не слишком растянут. Его нам нужно будет почистить, потому что он весь засранный. Да, вот еще пара развальных болтов. Просто посмотрите на их вид. Это, я не знаю, ну реально лет 30, видимо, им. И никто их не трогал. Но я буду первым, значит, кто все здесь перебирает. Также, ребята, посмотрите на... Блин, камера вторая. Рука вторая. Грязная камера брать. Ладно, камера не чище. Посмотрите на посадочное место редуктора. Здесь просто какой-то нарост из этого гудрона. Вот видите, масло. И, в общем-то, все это нужно будет чистить. Также вот это вот отверстие, подвал, оно немножко загнуто. И у нас там протертости есть. Это от рулевого вала также он тер там. Потому что там что-то было как-то загнуто. Но ничего, это все мы выпрямим. Там все обработаем, нормально все будет. Вот остатки здесь вот этого всего. Кстати, вот эта тяга у нас получается слева. В принципе, по рулевым наконечникам все неплохо. То есть вот на этих вот нормальные. Это получается с правой стороны. Вот так. Здесь нормально. Здесь нормально. Вот это у нас левая тяга. Вот так. Здесь нормально. А вот со стороны водителя, вот он наконечник. Вы сами видите, какой он просто весь люфтит во все стороны. Сухой. Ну и, в общем-то, из-за этого у нас тоже был люфт на руле. Вот, ну и здесь все уже, в принципе, неважно какое, все равно это все идет на свалку. А, и здесь вот я приваривал, когда подбирал там, сейчас тоже до этого дойдем, остатки рулевого вала. Вот он. А приваривал я это почему? Потому что это тоже отдельная история. В общем, когда я снимал стабилизатор, я думаю, уже многие догадались, снимал стабилизатор здесь. И, ну, в общем, я как бы гайки-то срывал со шпилек, то есть они крутились у меня. Но когда я откручивал гайки эти до конца, здесь вот с этих шпилек все нормально открутилось. Вот с этой все нормально открутилось, а вот здесь с этой шпилькой гайка, короче, от малейшего усилия шпилька поломалась. То есть не сама шляпка там с той стороны оторвалась, а именно сама шпилька обломилась. В общем-то, ребят, это тоже отдельная история. Тоже меня отняла времени и нервов, и сил. Мне пришлось высверливать остатки. Как же грязно-то. Остатки шпильки. Делать там отверстие. Нашел я новую шпильку, почти такую же, видите. Вот, и туда вставил. Как вставлял, это тоже отдельная история, потому что мне пришлось здесь расковырять фартук. Вот так вот я его расковырял. Там вот у нас отверстие есть. Туда просунул и здесь прихватил точками его. Но все равно фартук у нас идет на свалку, так что не жалко. Вот, поэтому такая вот история. Вот, ну, здесь, что вам рассказывать, здесь все тоже разобрано. Вот у наш бинокль, весь старый, да, как бы старый. Короче, весь порванный, разорванный, поломанный. Здесь тоже трещина, он у нас под замену. Благо, новый у нас есть, и здесь все хорошо. И рулевой вал у нас тоже новый есть. Вон он. Так, ну, здесь вроде бы все рассказал. Больше ничего такого есть. А, также сейчас я достану все это дело. Наши старые амортизаторы. Сейчас узнаете вообще, что почем. Различия видите, да? Здесь есть пластиковый кожух, а здесь нету. Просто я не знаю. Здесь все запотевшее, все ржавое, все приросшее. Но аморты у нас вроде как живые, то есть вот он. Вот так вот работать, не знаю, это норма или нет. Но, в общем-то, у них вот такая вот работа. У этого вот так он работает, в общем-то. Такие себе. Я купил новые амортизаторы наперед. Комфорт. Поняли, да? Что у нас будет комфорт. В общем-то, вот аморты.
Навехонькие, красивенькие. Только посмотрите на эту красоту. Ля, вообще класс. Ну и второй там тоже где-то там болтается. Вот они, в общем. Так, и также сюда купил новые болтики. Это все потом вам тоже покажу. Да, ребята, затеял я переборку ходовки, конечно. Но ничего, зато мы сейчас отмучаемся вот с этим вот. Это самый сложный этап, насколько я, ну, по моему мнению, это самое сложное вообще, что есть в восстановлении машины. С этим отмучаемся, и все, дальше будет проще. Вот наш стабилизатор, такой вот страшный. Все это сейчас нужно будет зачищать, красить. Вот это вот идет нахер, потому что новое у нас все есть. Ну и, в общем-то, как-то вот так. В общем-то, сейчас берем в руки болгарку, все чистим, обрабатываем, красим и начинаем собирать. Ребят, работа кипит. Зачищаю сейчас, зачищал, вернее, вчера и сегодня вот эту вот арку. Что сказать, здесь, в принципе, места, то есть металл живой. То есть он здесь такой, прям будь здоров. Я думаю, видно это. И, ну, как бы, вот, что мог, зачистил. Также почистил все здесь. Тут тоже места ржавые были. Это все сейчас нужно будет обрабатывать по-хорошему. Не по-хорошему, это нужно обрабатывать будет. Вот, и как бы все. И остается у нас та арка. И пока мы туда не перешли, немножко так что-то чищу. Потом у меня на двери тоже были ржавые места. Да, я думаю, зачищу. Ну и, в общем, получилось вот это вот. Да, зачистил я здесь вот. Были рыжики, вот столько их. Это все я почистил вот такой вот щеткой. Конечно, еще бы надо чистить, потому что здесь вот кротора есть. Их надо бы убирать по-хорошему, потому что, ну, блин, не круто. Новый день. Уже просто, не знаю, со счета сбился, какой уже по счету день. Но стоит она уже месяц. Ну что, вчера я прошелся по аркам, преобразователем несколько раз. Сейчас вот такая вот пленочка засохла. Как видим, металл потемнел. Такой преобразователь, типа как защитное покрытие еще. Вот, это значит, что все хорошо мы сделали. И теперь сюда можно класть полноценную антикорку. Чем я сейчас хотел заняться, вот, но сегодня у нас дождь был практически весь день. И где-то под вечер прекратился. Ну что, сейчас берем тогда в руки нашу антикорку. Хайгер, в принципе, пойдет. Вот, берем ее, все обрабатываем. Там несколько слоев нужно класть. Вот еще, кстати, вчера поставил болты новые. Короче, я думал, что проблема здесь будет в другом. Я не смогу их засунуть просто-напросто в это отверстие. Но все оказалось проще. Если пальчики тоненькие, то спокойно можно подлезть туда и направить двумя руками. Здесь тоже отверстие есть, вот там вот. И можно спокойно направить. Здесь все без проблем вставил. Вот, а на той стороне возникла проблема, которую я просто не ожидал увидеть. Вот этот болт я вставить не мог. То есть я его направил, да, он высовывался, но до конца он высунуться не мог. Почему? Потому что, когда я выбивал здесь старый болт, я отбил кусочек старый, ну, как бы кусочек от балки, загнул его туда. И выбить я болт выбил, а новый болт я вставить сюда не смог, потому что там мешало кусок балки. Там вот как, ну, кусочек торчал и никак. Пришлось не отгинать балку, кое-как я ее отогнул и засунул сюда болт. Минут 30 провозился, но зато все сделал. Уже накидывал рычаги, потому что уже просто не терпится посмотреть, как оно все будет выглядеть. И выглядит это все просто кайфно. Наша задача сейчас все обработать, и все. Здесь все будет готово. Нам останется только покрасить деталюшки все, и все. Сможем уже начать собирать ее. Ну что, ребят, наконец-то этот день настал. День, когда мы начинаем ее собирать. Ну, ведь я сейчас смотрю на эту всю красоту и просто прям радуюсь, потому что, ну, вы только посмотрите на это.
Ну что, дособрал я машинку. Сделать это было непросто, скажем так, потому что, ну, были моменты, которые нужно было сделать, нужно было помучиться. И почему она сейчас стоит вот так вот, а не лицом туда? Дело в том, что с того момента, как я все собрал и поставил ее на ход, прошла уже где-то неделя. И я сейчас снимаю уже другой ролик, который вы увидите уже очень скоро, поэтому, да, как бы записываю концовку, снимаю другой ролик. И, в общем, в следующем ролике уже увидите все, то, что вот, как вот она сюда встала, почему она сейчас так стоит, почему там лежит ковер под низом. В общем, могу вам показать только вот это вот, если, конечно, будет видно на камеру. То, что здесь все сейчас, ну, вам не видно, конечно, ни хрена. Очень было сложно поставить стабилизатор, потому что я же его, как бы, кронштейны распиливал, потом это все было геморно ставить, то есть мне пришлось, ну, как там обычно делают, стягивают эти две скобы болтами, приваривают, и приваренное уже на балку, тут на балку, к лонжеронам прикручивают вот сюда. Ну, в общем, сейчас у нас здесь новенькие втулочки, все новенькое, все смазанное. Сайлент я затянул после того, как я ее на колеса поставил и покачал. Какие вообще трудности были у меня со стабилизатором? Ну, как бы приварить, там как бы ничего сложного нету, а вот поставить на шпильке, чтобы в шпильке зашло как бы крепление, вот это было гемор. Потому что после того, как ты сварил две вот эти скобы, получается там отверстия два вот таких, и они получаются шире, чем там, ну, как бы шпильки. И как бы тоже с этим пришлось помучиться, пришлось мне подгибать, получается, крепление, так вот стягивать всем весом, потому что по-другому это сделать я еще не знаю как. Вот, потом были трудности в самом конце уже, это вот с этим суппортом на этой стороне, потому что он как-то не вставал. То есть он вставал, но если его вставить как бы ровно, то есть в том, чтобы он по посадочным местам ровно был, то он, в общем, об диск цеплял. Даже не цеплял, а он как бы диск, получается, стопорил. То есть не сами колодки, а сам суппорт там... Я сейчас не покажу, конечно, это, блин. В общем, там было тоже геморно. Пришлось под нижнее крепление суппорта подкладывать шайбу. Потому что иначе он как-то не крутился. Я вообще не посмотрел, когда откручивал этот суппорт, как там было. Может, там тоже что-то было подложено. Вот. Ну, либо я, дурачок, загнул планшайбу по суппорт, когда убивал, потому что с разбором тоже были проблемы на вот конкретно этой стороне, потому что здесь у меня все закипело, прикипело. В общем, здесь я мучился. Тут я легко разобрал сторону, а вот соседнюю, конечно, пришлось помучиться. Ну, сейчас у нас машинка на ходу, гоняет, ездит. И развал и схождение мы даже особо не похерили, потому что она едет, ну, как бы, никуда не прыгает. Единственное, что здесь, как бы, момент небольшой есть, это ее чуть-чуть ведет. Вот прям совсем чуть-чуть вправо. Не знаю, с чем это связано. Либо я все-таки похерил сход, правую тягу короче сделал, либо что-то у нас там с суппортом, потому что что-то там диск как-то цепляет. Ну, вы видели, я думаю, когда еще разбирал, там он как-то не так был. Ну и сейчас, в общем, я не знаю. Вы, наверное, сейчас ничего не понимаете, что я говорю вам. Ну,
В общем, сейчас воздух просто свежайший. Сейчас тут такая небольшая влажность. Вчера дождь был целый день, а сегодня прям красота. Ну что, ребят, давайте увидимся в следующем ролике. Он выйдет скоро, надеюсь. Там тоже будет много чего интересного. Поедем на ней кое-куда. Так что, ребят, все. Всем спасибо, кто меня досмотрел. Кто досмотрел это видео. Потому что в это видео очень много сил ушло. Я еще даже половины не смонтировал. А все почему? Потому что мой компьютер не тянет столько материала. Ну, в общем, слабенький для этого. Поэтому еще так долго. И поэтому я каждый раз бегаю отдыхать. Потому что он виснет через каждые полчаса. То есть полчаса поработал нормально, все, начинает виснуть. Ну и, в общем, начинается это. Все, ребят, не буду больше вас задерживать. Всем еще раз спасибо. Не забываем про мой инстаграм. Там все новости свежие. Ну и увидимся в следующем ролике, ребят. Все, давайте. Всем пока и удачи.